Ну, я ночью спала. Вдруг звонок по домашнему телефону. Голос ну, сына, говорит, ну, дрожащий такой, «Мамочка, помоги мне, скорее, я попал в, ну, в такую ситуацию плохую. Помоги мне, позвони мне вслед, там, в милицию, в следовательный отдел, там Олег Борисович, он мне поможет». Вот, и назвал номер телефона. Я набираю, набираю этот телефон. Я отключился сразу, набираю, он не набирается. Через несколько минут опять звонок. «Мамочка, ты уже позвонила?» Я говорю, что-то не могу набрать. Он мне опять назвал этот телефон. Кажется, 096-117-86-96. Я набрала его. И мне сразу отвечает, «Да, Олег Борисович слушает». Вот. Я говорю, «Я знаю, он у нас вот тут в следовательском отделе». Я, говорит, «Этим делом занимаюсь». Ну и говорит, чем я вам могу помочь, я не могу вам помочь, потому что там он нанес сильные побои, и это требует судебного разбирательства. Вот. Поэтому нужно будет, я, вы знаете, своим местом, своим местом, типа лишаюсь места своего, я своей карьерой рискую. Поэтому нужно, чтобы 20 тысяч. Я говорю, а где я вам возьму их? А он говорит, ну не знаю, я иначе вам не могу помочь, иначе я должен утром все передать это. А я говорю, ну я позвоню соседям, родным где-то, поищу. Вы никому не звоните и не говорите. А собирайте где-нибудь. Я говорю, ну у меня нет, где же я их найду? Ну говорю, посмотрю по соседям, кто-то что-то мне даст. Он хорошо. Я через пару минут вам позвоню. И он как начал звонить, он мне через каждую минуту звонил. Вы уже готовы, вы уже готовы, вы уже готовы. И понимаете, что позвонить куда-то я не могла. Мой телефон как бы заблокированный. Он все время звонит и звонит. Что я не могу телефон, чтобы позвонить кому-то и узнать, что и как. Ну, думаю, позвоню невестке, позвоню кому-то. Я не могла позвонить, потому что он мне звонил каждую минуту. Только положит и опять набирает. Только положит и опять набирает пол третьего без 23 то было. Так. И я, понимаете, как-то с просонку, я не спала целый месяц, у меня давление. И я это впервые, что я заснула. Понимаете как? И вот это, что я заснула, я вскочила в таком, как говорится, в азарте в этом. И я все это, я не думала даже ничего, вы понимаете? И вот, и он же сказал, что, мамочка, помоги, потому что у меня забрали телефон, и я должен был отобрать его ну, что он за телефоном, что у него забрали. Вот. И потом он мне звонит и звонит, звонит и звонит. Потом я говорю, хорошо, я собираюсь, но возьмите в конвертик, а потом положите в пакетик, чтобы он был темный. Я пришлю сейчас, возьму машину со стоянки, чтобы не светиться, и приедет мой друг, я ему доверяю, но не знает, что он там будет в конверте. Вы ему отдадите и все. Я говорю, хорошо. Я это все положила, и он мне звонит, вы вышли, вы вышли. Я говорю, нет, не вышла. Машины нету. Он опять мне, только положит и опять. Вы уже вышли? Я говорю, нет, не вышла. Ну, выходите, он уже приехал. Он через пару минут у вас будет. Теперь звонит, он уже приехал, выходите. Я выхожу. И как раз я вышла, и только смотрю, стоит машина. Но я сказала ему, седьмой подъезд, а он стал возле восьмого, где не светится. И вся машина, вижу, что она темная, но она была в конце так. Он мне вот так приоткрыл дверцу, так высунулся, говорит, давай скорей. Так взял у меня сразу и ушел, и уехал. А когда я уже дала, тогда мне прозрело, почему он следователь, он сказал, что он следователь, ему деньги. Он сказал, что он пострадавшему даст, что заберет заявление. И все это прекратится. Ну, думаю, ладно, прекратится это. Но почему я не могу ни один телефон позвонить? И он сказал, что мне через 10 минут перезвонит. Как только деньги достанут, он сразу мне позвонит. Я смотрю, никто не звонит. Я когда позвонил, я позвонил сын, говорит, что я дома сплю. Я говорю, представляешь, что было? Он говорит, успокойся, все нормально, выпей чай, сейчас давай позвоним. И все. Я тогда такая спокойная стала. Вы понимаете, что совершенно, совершенно стала спокойная, все. Ну, вы видите, какая людина стала жертвой шахраев. И э, с э, ее рассказа понятно, что большинство Хмельничан якраз відносяться до такої категорії. Тобто люди дуже переживають за своїх рідних і самі розуміють, що чинять неправильно, але все-таки виконують казівки шахраїв і стають їх жертвами. Ну я вже вкотре прошу людей, що зрозумійте правильно, чи ви з Просоні, чи ви з інших, яких міроприємств прийшли до вас, телефонують. Не вірте їм, бо ви бачите, що Жінка добросовісно віддала останні 20 тисяч, і вона ж тут сказала, що вона не бажає зла тим, хто це зробив, але ж хай це буде на їхній совісті. Зараз же це наше питання. Ми зробимо все можливе для того, щоб. Розкрити цей вид злочину, користуючись нагодою, хочу ще раз всіх застерегти і сказати. Бо ви бачите, що людина знала, що може бути скоєно відносно неї такий вид шахрайства, але тим не менше вона добросовісно виконала вказівки, зібрала 20 тисяч гривень і передала їх для злочинців. Не вірте шахраям, будьте уважні. І завжди, які б вам не казали, не давали вказівки, що не дзвонити, не говорити. Якщо не можете дозвонитися до своїх рідних, завжди зателефонуйте 102. Вам однозначно скажуть, що це шахраїв.